Kia Rio 3, что же может стучать, скрипеть в задней части подвески. Тут произошел демонтаж уже балки. Частая проблема у них это сама балка, салимблоки. Вот так это все выглядит. Пойдемте к балке. В основном разбиваются салимблоки. Вот она, внутренняя втулка салимблока отлетела. Отслоилась уже резинка салимблока от втулки. Вот из-за этого появляются на небольших и больших кочках удары, стуки, скрипы в сухую погоду. И с этой стороны получше тут держит. Ну, вот он. Она ему тоже. Но еще не нужно забывать про задние амортизаторы. Тут также находится салимблок. Сверху тоже у него салимблок находится. Но на данном автомобиле они в порядке. Не хотят. Рабочие. Вот. Больше тут стучать, греметь нечего, кроме них. А мы сейчас будем выпрессовывать эти салимблоки и устанавливать новые. И потом устанавливать на автомобиль.